Всем привет! Привет из Крыма! Привет из Крыма вам! Сегодня последний день лета. Мы выехали на пляж Веселое, вот это на кемпинг под Папайя-Кая, чтобы наконец-то покупать еще раз Марушку. А то у нас за лето она всего один раз купалась, как настоящая местная. Она наконец-то поныряла, покупалась. Я вот понырять не смогла, меня собака укусила. Но не волнуйтесь, это не Марушка. Да, у нас с Олей случилась беда, ее недавно укусила за щеку вот сюда собака. Теперь она вот ее мажем, там таблеточки даже пьет. Она такой же жизненный опыт прошла, когда собаку кусают. Ей не очень понравилось, да? Я больше испугалась, чем мне больно было. Да, но в принципе ничего, ничего страшного. Это не Марушка, не думайте, что это Марушка. Это не. Нет, наша Марушка у нас хорошая. Это бывают всякие дурные, нехорошие собаки. И Оле немножко не повезло. Ну ничего. Да, до свадьбы заживет. Ага. Еще раз, сегодня последний день лета, показываем температуру воды, температуру воздуха. Вот такая вот, хотим показать, что вот есть пляжи. Тут, конечно, заход не очень удобный, но зато потом море хорошее, чистенькое, людей вон вообще почти нету, людей мало. Можно понырять, покупаться, собачка с удовольствием купается. Вот эта собачка с удовольствием купается. Я вообще не купалась, я на камне сидела. Но все, лето 2021 позади. Правда, есть еще бархатный сезон, надеюсь, он будет хороший. Но завтра школа. Оля... Ой, я уже очень хочу в школу. Желаю всем хорошо учиться. Да, Оля у нас хорошо отучилась. Ага. Вот была у меня 1 четверка, а сейчас постараюсь, чтобы на все пятерки. Да, но она почти отличница, чуть-чуть не вытянула. Не, я отличница. Если Да. бы у меня были все пятерки, то я бы была Круглая. круглая. А тогда все пятерки, 1 четверка. Но в 3 классе она постарается без четверок, да? За планшет. Я ей планшет пообещал. Ага. В этом году А она там рисовать надо. телефон себе она заработала, а в следующем году у нее будет планшет, Ага. да, зарабатывать. На котором рисовать. Головой своей зарабатывать будет. Ты молодец. Смотри, что у меня есть. Камень. Смотри, у меня есть камень, Марушка. Смотри, смотри, кто хочет камень, кто любит камни. Ой, уронил. Привет из Крыма. Какие вопросы? Вдруг там как, да, спрашивайте, вот все ответимся. Что вы Оле не показали, что Марушку? Вот показали. Да, нам в комментариях спросили, где Оля, где Марушка. Пришлось вот выбраться, оторваться от работы этой важной государственной, да, и выбраться поснимать. Поснимать для вас. Да, привет из Крыма. Для вас. Ну и если вдруг вы соберетесь в Веселое, вот так выглядит, значит, их центральный пляж. Тут есть все развлечения. Вот такие цены были в 2021 году в их столовых. Добро пожаловать в Крым, добро пожаловать в такое не очень популярное курортное село Веселое. Так что вы проверьте, что там лайк поставили, это, подписку поставили. Мы сейчас не часто снимаем, конечно, но постараемся почаще, как только сезон закончится. Ага, всех любим, всех целуем. Да, Сергей. О. Мы как модные блогеры. Да, вот так вот сделай. Нет, вот так. Можно вот такую фотку сделать. Давай. Давай, сейчас мы сфоткаем самое.